Приветствую вас на моем канале. Очень-очень давно у меня вышло видео, посвященное писку лазерного луча. Данное видео собрало достаточно много откликов от зрителей. Мне писали из Британской академии наук, отписывались видные профессора по волновой физике и так далее. В основном комментарии сводились к двум вариантам. Первый вариант: лазерный луч пищать не может. Второй вариант: у автора руки из попы, лазерный луч пищать все-таки не может. Сейчас та же самая ситуация. Недавно я разморозил помещение, доливал, дистиллированная вода в чиллере достаточно старая. Он уже начинал подпискивать, но я еще во время разморозки бухнул туда обычной воды, и сейчас он пищит во всю мощь. Какую ошибку я тогда допустил во время съемки того самого первого ролика, ссылка на него появится, можете посмотреть. Я не попробовал резать без материала. Сейчас я режу такие коробочки для винных бутылок. Материал фанера 3 мм, и он, зараза, опять пищит. Он пищит на 3-миллиметровой фанере, он пищит чуть меньше на 4-миллиметровой фанере. Те же самые характеристики. Во время резки на пол 1 мА меняется показание амперметра, но он не пищит без материала. Вот такие дела. Получается, сейчас я покажу, как он пищит, покажу это на разных материалах, потом поменяю воду в чиллере на дистиллированную, и он перестанет пищать при резке тех же самых макетов на тех же материалах, на той же фанере. Посмотрим на этот интересный эксперимент. Сейчас я поставлю резку изначально, вы посмотрите, как это все выглядит, то есть послушайте этот писк. Ставлю паузу. Звук пропал. Пауза. Появился. Пауза. Ну, погнали для верности второй аналогичный макет. Дело в том, что появляется эта штука, вначале ее не было, лазер то ли чуть разогрелся, то ли нужно ему немного поработать. Та же самая деталь. Ну, тут сразу начало. Я думаю, симптоматика понятна. Сейчас дорежет эту заготовку, поставим другой материал, запустим тот же самый файл. Тот же самый макет. Материал 4,2 мм, до этого была тройка. Немного уменьшил скорость резки, там было 34 мм, здесь 28 мм, потому что материал более толстый, худо режется. Да, вот писк пошел уже. Думаю, понятно все, да? Так, сейчас пробуем то же самое, но сниму обдув.
Полностью отключил компрессор. Шланг для достоверности я вытаскивать не буду. Режем без обдува. В линзе ничего не будет, я ее потом почищу. Поехали. Есть писк даже без обдува. То же самое без материала. Сейчас только линзу почищу. При резке без материала не появляется никакого постороннего писка. Проверяем. Все тихо, спокойно, никаких отклонений. Луч есть там. Слышно, да? Материал подставил, появился писк. Убрал. Нет писка. Пищит при наличии материала и при его резке. Сейчас меняю дистиллированную воду, потому что дальше я не планирую никаких экспериментов проводить. Меняю дистиллированную воду, запускаем тот же макет, и эта штука не пищит. В сливе и замене воды ничего сложного особо нет, полностью показывать эту процедуру я не буду. Я снимаю один шланг на выход воды с лазерной трубки, включаю чиллер, и оно мне встроенным моторчиком всю воду выгоняет. Какая-то часть остается, у меня здесь еще находится фильтр для очистки вот такой для воды. Какая-то часть останется, но основная масса воды уйдет. Вот так это происходит. Вода стечет, залью новую дистиллированную. Все, процедура закончена. Если вы заметили, при сливе воды температура была около 19 градусов. Это предел в настройках чиллера. После этого включается охлаждение. Я сейчас залью воду, и мы ее тоже до 19 градусов подгоним, чтобы были одинаковые условия эксперимента. Я на ней предварительно поработаю, вода нагреется. Слил старую воду, также открутил там на чиллере сзади есть дренажная пробочка, оттуда тоже слил. Те же самые условия. Я поработал около часа, вода уже прогрелась до 19 градусов. Отправляю на резку тот же макет. После замены дистиллированной воды писк полностью прекращается. В холодном состоянии, в прогретом, наводик
полтора, иногда бывает, что полгода нужно менять. Сейчас режет без какого-либо звука. Как вы могли убедиться, писк появляется довольно часто. То есть я ставлю на паузу, запускаю, нету его, потом ставлю на паузу, запускаю, он есть. И так несколько раз. Это уже довольно запущенный случай. Изначально он появляется время от времени во время резки, но если долго не менять воду, появляется почти на каждом прорезании, на каждом объекте, который режет. Я специально хотел выждать некоторый период, чтобы более-менее часто он появлялся, и провести вот эти несложные эксперименты. Возможно, физики легко смогут найти объяснение этому явлению. Я же так глубоко стараюсь не погружаться в тайны бытия, я просто время от времени меняю воду и дальше продолжаю работать на лазерном станке. На этом у меня все. Спасибо вам за просмотр, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить интересные видео. Всем пока!